Один из самых частых вопросов у меня на приеме: доктор, когда уже закончится этот кашель? И каждый раз я чувствую, что мой ответ может расстроить родителей, потому что, к сожалению, каких-то четких цифр я не могу назвать, потому что каждый организм индивидуален. У кого-то он пройдет за 5 дней, а у кого-то будет длиться 2 недели, а кто-то через 3 недели, не успев откашлять предыдущую болезнь, подхватит новые сопли и кашель начнется по-новому. Кашель – это защитный механизм, который помогает нашему организму избавляться от различных вирусов, частичек, которые попадают в наши дыхательные пути. Этот механизм создан для защиты.